Где второй медвежонок? Вон он бежит, маленький. Все, ништяк, ништяк. Эй, мамку забери, не туда. Вот сейчас им шороху наведет. Мамка прибежит. Брат, сейчас мать прибежит. А нет, мать уходит. Мать уходит. Сигналь. Че, бибикалку нет? Все, разобрали. Все. А нет, вон, оклемается, если... Ну лапы подволакивает уже. О, этот, смотри, с ружьем целится. А что целится? Все. Не туда вообще не туда. Не туда побежал, да, с перепугу, блин. Да ну, никакой он маленький, он видел, он только родился. Да все, конечно, помнишь, они своего жрали. Все. Да, конечно, может садить. Все, шевелиться перестал, отбежали.